Видно, конечно. Это ж не самолет реактивный. Так и будет весь полет проходить. Не динамично, я бы сказала. Ну а как-то он двигается вперед, назад. Но если я буду видеть 100 лет назад, сразу не уроню. Ну нет, это не надо. Нет, я, может быть, под конец смысла как бы попробую немножко. Это было все управляемо. Да. Ой-ой, потеряли. Солнце в глаза. Плохо видно. Пожалуй, я попробую посадить. Давай, попробуй. О, отлично. Супер.